при администрации городского округа Королев, Юрий Иванович Тимохин. Вот он наш настоящий друг. Все мероприятия, все городские культурные мероприятия проходят под его непосредственным руководством. А поскольку мы знаем, что проходят они замечательно, следовательно, ну что говорить о Юрии Ивановиче? Он все делает замечательно, он настоящий друг, и настоящий друг нашего музея, ну и наш босс. Юрий Иванович будет ругать нас за то, что мы так много про него сказали. Ну, практически он никогда не светится, всегда в тени. Но сегодня, на нашем таком очень демократичном Цветаевском костре, давайте попросим его зажигать сегодня костер. Юрий Иванович, не отказывайтесь. Хорошо. Итак, Ольга Юрьевна, не откажите, пожалуйста, нам. Присоединяйтесь к тем, кто сегодня зажжет 13-й Цветаевский костер. Антон Владимирович Сыромятников. Антон Владимирович, пожалуйста. Кристиан Лардье, пожалуйста, присоединяйтесь к этой группе. Ой, уже 1 минута. Михаил Алексеевич Михайлов каждый год помогает нам лично, вот в этом трудном деле. Эти только... Может быть, оттуда? Все делается очень профессионально, все готовы. Итак, все 4 факела горят, и процедура зажжения 13-го Цветаевского костра в Болшеве начинается. Ура! Что другим не нужно, несите мне. Все должно сгореть на моем огне. Я и жизнь маню, я и смерть маню, в легкий дар моему огню. Пламень любит легкие вещества, прошлогодний хворост, венки, слова. Пламень пышет с подобной пищи, вы ж восстанете, пепла чище. Птица Феникс я, только в огне пою. Поддержите высокую жизнь мою. Высоко горю и горю дотла, и да будет вам ночь светла. Ледяной костер, огневой фонтан, высоко несу свой высокий стан, высоко несу свой высокий стан, собеседницы и наследницы Марина Цветаева. Спасибо. Замечательный костер.